Здравствуйте, с вами о погоде Анастасия Шевченко. Погода в Ростове-на-Дону. Как видите, метель идет. Минус 5 градусов. Очень колючий снег и немного холодно. Вот это первый снег. Снег идет с вчерашнего дня. Посмотрите, как засыпало. Листья еще не успели опасть, а так уже снег пошел. Снег на листьях. Снега очень много. Смотрите, где мои ноги. Катя, слоумо! Это дерево клен, и его тоже осыпало снегом. Прогноз подошел к концу. Спасибо за внимание. На этом все. Всем пока! И удачной погоды!